Всем привет! Я рад вас приветствовать на своем канале. Если вы еще не подписаны, то обязательно подпишитесь. Это будет плюсик вам в карму. Итак, сегодня я вместе с вами буду смотреть клип на песню, которая, уже успела возглавить iTunes многих стран. Это второй сингл к грядущему альбому Леди Гаги, и записана она совместно с Арианой Гранде. Называется Rain on Me. И вот что сказала сама Леди Гага об этой песне. Цитата. «Она обрушилась на меня как страдание. Эта песня – праздник всех слез. Я сидела с Арианой, и мы говорили о наших жизнях. Это две женщины, которые разговаривают о том, как продолжать идти и как быть благодарными за то, что вы делаете». Надо сказать, что во время съемок клипа Гага попросила Ариану забыть обо всем, выйти из зоны комфорта и быть самой собой. По ее словам, Ариана была готова попробовать те вещи, которые она никогда до этого не делала. Ответив Гаге: «Я просто доверюсь тебе». Давайте же и мы доверимся Гаге и посмотрим клип. Погнали! Мне нравится картинка. Как будто в стиральной машине, если честно. Да-да-да, танцы. А знаете, мне понравилось. Я абсолютно не поклонник творчества Гаги, тем более Арианы. Честно, я Арианы вообще ни одной песни не знаю. От Гаги у меня только последний альбом «Звезда родилась». Там действительно очень хороший альбом, и я люблю такую Гагу. Но в этом эта песня и клип, это, мне кажется, типичная Гага, все эти костюмы, танцевальная музыка. И надо сказать, что мне очень понравился визуал, потому что картинка прям, офигенная.
мне такое прям очень нравится. Но я хочу сказать, что, честно говоря, Ариану Гранде я даже не заметил. Как-то мой взор все время обращал внимание на Леди Гагу, а Ариану как-то я прошляпил, честно. Вот это лицо постоянно вплывающее, знаете, как в стиральной машине Леди Гага вода льется, она как будто в стиралке. Ну, слушайте, здоровско. Я думаю, что песня пойдет. Не знаю, насколько это будет хит, но я думаю, что сейчас с выходом клипа она обретет популярность. И я думаю, что все-таки свою нишу, знаете, из ее предыдущего альбома, все-таки она займет. И я думаю, что это неплохая работа. Я не скажу, что это прям вау, но работа действительно неплохая. В общем, спасибо, что посмотрели вместе со мной видео. Надеюсь, вам понравилось. Еще раз подписывайтесь, ставьте лайк и до скорой встречи.